По мнению многих исследователей, именно колымские лагеря были наиболее суровыми и бесчеловечными. Даже просто выжить в суровых условиях почти вечной зимы, работая на лесоповале или золотоносных приисках, за скудную пайку хлеба было практически нереально. Ну а тут еще лагерное начальство и охранники максимально осложняют и без того тяжелое положение рядового зэка. Но некоторым людям как-то удавалось пройти через Колыму и вернуться домой к родным. На Колыме была зафиксирована самая высокая смертность среди заключенных по сравнению с другими островами архипелага ГУЛАГ. Многие осужденные гибли еще в пути, их перевозили тысячами в закрытых трюмах, совсем как африканских невольников, в течение 8-9 суток. Были на Колыме и женские лагеря, где осужденные выполняли непосильную для представительниц прекрасного пола работу. Например, валили лес или добывали полезные ископаемые, совсем как мужчины. Нормы на лесоповале были невыполнимы. Женщины готовы были торговать своим телом, лишь бы спастись. Освобождение по болезни давалось в пределах лимита. Только этот лимит неизменно заполняли уголовные преступницы. Поскольку выполнить норму выработки за одну смену заключенные физически не могли, а полноценный паёк получали лишь ударники труда, то людям ничего другого не оставалось, как обманывать начальство. На лагерном сленге это значило гнать туфту, то есть приписывать себе лишние кубометры древесины или центнеры горной руды. Заключенные научились ловко имитировать работу и подделывать результаты своего труда. Например, выдавали уже кем-то срубленные деревья за свои, слегка подновив срезы на древесине. Или рабочие лишь слегка постукивали орудиями труда в горном карьере, выйдя из поля зрения охранников. Гнали туфту и многие бригадиры, приписывая своим подчиненным повышенные нормы выработки. При этом необходимо было подмазать нормировщика, который принимал выполненную работу. Человек, оказавшийся на пороге выживания, часто готов совершить любое преступление, лишь бы не погибнуть от непосильного труда, голода или мороза. И некоторые заключенные осознанно становились стукачами, начинали активно сотрудничать с лагерным начальством, в обмен на послабление режима, дополнительный паёк или другие преференции. Таких людей часто называли ставшими на путь исправления. Очень часто стукачи получали административно-хозяйственные должности, позволяющие им не работать с другими заключенными в шахте, на руднике или лесоповале. Всех зэков, которые относились к этому привилегированному сословию, на лагерном жаргоне называли придурками. Они получали непыльную работу на складе или при кухне. Условия их труда были гораздо комфортнее, чем у простых заключенных. Еще один способ выжить на Колыме очень болезненный. Речь идет о членовредительстве. Дело в том, что заключенный в тюремной больнице получал дополнительные продукты, например, свежий лук, для избавления от цинги. Ради возможности лежать в тепле на белых простынях, люди готовы были сознательно калечить себя и заражаться инфекционными заболеваниями. Некоторые отрубали себе топором на морозе пальцы рук, чтобы стать непригодными для работы. К тому же эти люди надеялись на амнистию для инвалидов. Правда, в наказание за членовредительство можно было получить новый срок. Случалось, что человек отрубал себе ступню или кисть руки, выжигал глаза кислотой. Некоторые, идя в мороз на работу, обматывали ступню мокрой тряпкой, возвращались с обморожением третьей степени. Также поступали с пальцами рук. В одиночку выжить сложно, тем более на Колыме. Многие заключенные после приезда в лагерь начинали активно искать земляков. Такие неофициальные товарищеские объединения создавали поляки, украинцы, литовцы, представители других народов. Они делились друг с другом продуктами из посылок, отправленных родственниками, предупреждали земляков о грозящей опасности. Многие зэки, отбывавшие наказание на Колыме,
Именно там осознали важность дружбы и доброжелательных отношений с людьми.